И снова такая ситуация. Вот. Постоянно были стуки. Ну, передок вечно стучал. Грешил на рулевую рейку. Нет, до этого сначала поменял ходовку, все. Втулки стабилизатора, тяжки. Ну, в общем, все. Стучать нечем. Начало подстукивать на кочках. Я грешил на рулевую рейку. Потом проверил, рейка вроде отличная. Если за колеса дергаешь, люфтов нету. Руль. Постоянно едешь по кочкам, оно ду-ду-ду и в руль отдает. Вот сейчас буду разбираться. Сейчас посмотрим, что там внизу. Так, короче, я тут разобрал немножко эту. И вон она причина. Сейчас. Вот идет карданчик. То есть, да. Тут кардан на заклепках такая болванка. Вот я ее болтаю. Вот и стук откуда. И оно так неприятно, такое ощущение, как будто бы вся ходовая сейчас отвалится. Такие звуки. Сейчас я ее буду снимать. Так, снял я эту штучку. Она вся болтается. Она тут на заклепках. Заклепки. Легко снимается. Там руль крутишь. Вот этим болтом, тут болт такой снизу. Надо вывернуть руль, чтобы болтом вперед. И все, откручиваешь эту штуку. И сверху руль. Вот эти хомут. Ну там, в общем, все, руль снимать не надо. Все делается на месте. Сверху хомут. И тут болт. Снимаешь эту фигню. И ставишь другую. Вот я на разборке взял. Бэушная, но целая. С болтом. Болт. Звездочка Т-40. Идет сюда. Сейчас буду собирать. Так, закрутил. Забрызгал все медной смазкой. Все позабрызгивал. Все уже не болтается так. Сейчас будем ехать проверим.